Ребята, всем привет! Вы на канале София и Маша, и сегодня мы с вами будем проходить игру Метель. Будем проходить первую главу Алана. Сегодня работа немного затянулась, и мне пришлось возвращаться домой ночью. На улице была метель, я шел. Так, берем отмычку и ищем лопату. Нужно выбираться отсюда. Ну что? Ломаем вот эту часть. Черт! Какого черта? Соединяем провода. Нужно поскорее вернуться в клетку. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Все. Вот и Фрэнк. Б. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Фрэнку показалось. Угу. Слава богу. Открываемся и идем. Теперь будем смотреть код. Код это у нас север, восток, запад и юг. У нас получается 87, 40. Включаем панель управления и пишем 87, 40. Войти, дверь открыть. Так, ну я открою здесь вот. Тут у нас сейчас кирпич. Хорошо. Так, теперь что нам надо? Нам надо смотреть вот здесь шкафчики. Нет. Открываем люк. Отвертка. Что это там шумит? Открываем. Надеюсь. Так, нашли болторез. Идем, закрываем дверь. И панель выключаем. Заходим. Готово. Мы нашли болторез и часть кирки. Пришел. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Ты зачем-то пришел? Ну ладно. Так, открываемся, встаем и опять открываем дверь. Так, здесь у нас есть вот такая штучка. Болторезом режем цепь, нашли лом, открываем кислоту, нашли рукоятку. Сейчас скажу, что мы после этого будем делать. Рукоятку кладем на тиски, и берем гаечный ключ. Так, собираем кирку. Календарь ставим обратно. Кирка есть. Угу. Так, откручиваем раковину. И ломаем дверь. Что это там шумит? Угу, готово. Теперь закрываем дверь. Выключаем панель и смотрим, что мы поставили. Все на месте, мы идем обратно в клетку. Потому что если мы не будем в клетке, нам будет капец. Он нас убьет. Потом надо будет все заново проходить. Сейчас он нам принесет подарочек. Что за полы у тебя, господи, все скрипят. Слушайте. Господи, нормальный ламинат не может поставить. Так, погоди-ка. Ждем. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Видимо, Даже неудивительно уже. Открываемся. Так, забираем спецключ.
Начинаем дверь открываем. И идем искать дверной засов. Мы его нашли. Засов обязательно ставим сюда. Даем электричество и включаем лифт. Твою же мать! Что это за шум? И ждем, пока поднимется лифт. Давай, давай, быстрее! А ну живо открывай дверь. Лифт поднялся. Сейчас будем заходить. Заходим. Ставим спешл кей и поворачиваемся. Берем кирку и ломаем. Сломали. Сейчас будем идти уже. Фрэнк выломал дверь. Это не очень хорошо. Так, 6. Берем кнопку по металлу. Поднимаемся на лестницу и открываем лифт. Так, видели цифру 6. 6. 7. А последняя будет 8, да? Так, тут у нас есть добренькая собачка. Это щеночек. Смотрите. Ну, ты бойся, миляшка. Так, идем на вышку. Если мы, конечно, не пройдем. А, вот оно. Все, нашли. Так, 6, 7. Если будет 8, будет прикольно. 0. 670. Записываем 670. 670. Ну, это код у нас для маски. Если вы играете первый раз, то вот тут у вас должна быть маска кролика. Но у нас сейчас на Фрэнке. Все, идем проходить. Идем пройдем. Проходим игру. Вот он. И ухрупали по снегу. Снег прям хрустит. Ну что, ребята, мы прошли игру Алана, игру Метель, глава Алана, первая глава. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки и всем пока!